Друзья, всех с добрым утром. Я рад вас приветствовать. У нас началась рыбалка прямо от подъезда. Как вы видите, у нас сегодня погодка блещет. Не знаю, что получится с этого. Но планы с палаточкой. Взял сани. Сегодня, наверное, пойдем без мотособаки, потому что я далеко не собираюсь отходить от берега. Так что, наверное, своими двумя пойдем. Как в старые добрые времена. Но недалеко. Вот. Будет сегодня у нас очень интересная рыбалка в плане того, что будем сегодня проводить испытания. Кто возьмет вверх, искусственная наживка или мотыль и опарыш. Сегодня у нас идеальнейшая погода для ловли в палатке, потому что на улице, ну, мягко сказать, сильный ветер. То есть, если в прошлый раз была метель, сегодня пока еще снега нету, но обещают очень сильный снегопад. Сейчас у нас минус 8, но обещают повышение до 6, где-то так будет. Протестим все приманочки новые. Мы на месте, как в старые добрые времена. Далеко сегодня ходить не будем. Сегодня у нас, друзья, чисто будет эксперимент. Что больше предпочтет рыба, посмотрим. Ну и плюс, конечно, соскучился по ловле в палатке. Это сегодня, я вам говорю, сегодня самое оно ловить в палатке, когда вот такой сильный ветер. Вообще класс. Блин, у меня не вмещается все это. Как я раньше возил все в этих саночках. Вот честно, не помню, хоть убейте. Короче, вот такая фигня, а еще палатка. Ну, палатку, ладно, я за плечи закину. Короче, фиг его знает. Ну ладно, сейчас попробуем. Сейчас посмотрим, что получится. Пройдемся, а там видно. Большие брать сани не хочу, они тяжелые. Они рассчитаны, в принципе, для... Ой. Короче, палаточка весит, ну, плюс-минус где-то 10 кг. Ну, чуть побольше, наверное, чем 10. Все, друзья, как говорится, готов к труду и обороне. Вот так вот. И плюс еще сани сейчас завалю и поперлю. Вот где настоящий бурлак. Опа. У берега хорошо, за деревьями, ветра нету. Чуть подальше, там сейчас такой ураган начинается. Ну что, пойдемте посмотрим. Не знаю, далеко идти не будем, где-нибудь вообще тут тоже сядем. Можно, конечно, туда к тем да мужикам идти, но это уже по сугробам, я вам скажу, такое себе. Ну, тут, конечно, снег уже немножко примят, не так проваливаемся, но все равно неприятно. На топорика постоим, покидаем, попробуем, может что подцепится, но судя по эхолоту, если есть тут что-то такое в пол воды непонятное, но у дна ничего нет. На мормышку тут, я думаю, будет куча всякой белой рыбы, там плотва, подлещики. Но тут и окунь может хороший подобраться. Тут, знаете, когда как. Все преимущественно сидят с другой стороны. Я решил вот тут сейчас чуть-чуть попробуем. Если нет, тогда пойдем на другую сторону. Так, ладно, пойдемте в другое место дальше. Не хотит и не надо. Ну что, контур сделали. Теперь сейчас быстренько почистим. Основную массу этого снега всего уберем. Около 3,5-4 метра глубина. Хотелось бы окушка поймать побольше, такого крупненького. Ну, посидим, посмотрим. Я уже не помню, как палатку-то, если честно, разбирать. Сейчас буду вспоминать вместе с вами.
сюда, к эхолоту скинем. Или вот сюда в первую вообще мы скинем и сюда поставим эхолот. Как-то мы мимо луночек немножко попали. Ну что, друзья, все. Вот мы и в палаточке, в своем домике. Эхолотик сейчас поставим. Сейчас тогда стульчик разложим. Прикормочка вот. Так, ну что. Вот наша ведрышко. Не знаю, свет есть смысл нам ставить или нет. Можно свет, конечно, поставить. У меня взято с собой. Термосочек. Сейчас мы куда-нибудь назад поставим. А? Ну, пришла мне вообще такая лампа здоровенная. Маленький. Ну, тут у меня сейчас освещение уже. Обязательно полотенце надо всегда с собой брать. Ладно, сейчас мы закормимся. Замерзла немножко. Добавим пару пшиков. Он такой ядреный. Вот этого добавим сейчас. Запах какой ванили. Хватит. Все. Искусственный мотыль наш будет. Это у нас от Powerbite. От Berkley Powerbite. Опарыш. От Lucky John мотыль. Такой вот. Экстра Bloodworm. С запахом креветки. Тут их у нас сколько? 200 штук. У Беркли 150. Я знаю, там еще другие размеры тоже есть, но я купил такие. Ну и опарыш вот такой, сколько тут штук их? 110. Разных цветов, и красный, и желтый. И мотыль. Вот такую мы сегодня сделаем батл тест. Так, ну что, давайте забьем кормушечки. Сейчас мы их на дно. И вперед. Ну, там что-то эхолот у нас. Пока рыбки не показывает. Ну, сейчас. Сейчас покажет. Никуда он не сидится. С этой начнем. Глубина 3,7. Все. Так. Опа, все. Так. Первую закормили. Так. Как раз еще по разочку, наверное, останется в каждую, и все. Больше мы и не будем. Такая кормушка удобная. У меня еще есть маленькая, такая под мотыль металлическая. Она показывала уже в прошлых рыбалочках. Все. И все, нормально. Давайте попробуем на одну поставим мотыля, на другую опарыша. Тогда будет понятней, что предпочитает рыба. Так, и сюда посадим опарыша. Ну, пока попадается беленький только. Ну, будет белый. Не, а розовый и белый один. Так, все. Давайте, а на соседнюю мы тогда поставим уже искусственный. Это чисто эксперимента ради. На вторую рядышком. Иногда, значит, аж страшно. А вдруг палатка не выдержит? Как сдует. Наверное, начнем. Я даже не знаю. Ну, по крайней мере, мотыль у нас двух видов. А опарыш одного. О, у нас поклевочка. Опа, что-то есть, друзья. Пока туда-сё. Туда-сё. Что-то мы тянем. Так. Что-то средненькое идет. Ух, какой богатырский ёрш. Так, хороший ёрш. Ершей нам пока не надо. Вот так вот он выглядит. Такая вот баночка. Берклей. Фу, запах у него тоже такой наподобие макрели. Или там эти самые креветки. Вот он в таких лентах. Мы должны его просто оторвать. Ну, возьмем. О, да, он в такой аттрактанте он весь. Это хорошо. Такой прямо маслянистая такая жидкость. Так. Вот мы его разделяем. Вот на две части. Вот такой вот.
Так, а на второй тогда давайте этой же фирмы поставим мотыля. Да, такой же запах. Ну-ка. Ну вот такой, полосочки такие же. Наверное, будем нанизывать и отрывать. Посмотрим, как рыба среагирует на эти все приманки. Честно говоря, он такой мелковатый. Можно было посмотреть, я знаю, покрупнее есть. В крайнем случае, знаете, еще что думал? Можно будет допустим, от Лаки Джонсовских этих самых джиговых приманок резины, силикона, которые у нас съедобные, тоже с пропиточкой. От них можно брать будет для нашего мотыля или опарыша искусственного. Ну, короче, вот так вот. Я думаю, вы видите. Это пойдет у нас сюда, вторая. И подчистить. Теперь мы все зарядили. Будем смотреть разницу, будет ли она где-нибудь или нет, на что возьмет в первую очередь, если будет что-то брать. Кстати, на эхолоте там вообще что-то непонятное. Рыба какая-то курсирует то вверх, то вниз. Ну, сейчас видите, сейчас где-то на 1,20 м в глубине стоит рыба. Так, с эхолотом интересно, конечно, ловить. Он так все правильно показывает, но когда он работает правильно. О, поклевочка. Ну-ка, что? Это на искусственный, друзья. Мы даже его тут не дразнили. Сейчас проверим, кто позарился на искусственную приманку. Как думаете? Предположение ваше? Все, ничего, друзья, не хватает теплообменничка, конечно. Хотелось бы. Но в Финляндии такой роскоши нету. Никто их тут не производит. И с России никто здесь ничего не продает. То есть, опять же, как и с собакой, надо ехать самому. Заказывать, искать, везти. То есть других вариантов нету. А так классно, конечно, в палаточке. Ветра, главное, нету. Так. Тут кто-то что-то... Опа, есть. У меня такое чувство, ерши нас долбить начнут сейчас. Да, еще один ерш. Все на мотыля норовят. Не знаю, наверное, я прошляпил, не показал вам самое интересное. Я сейчас такого окуня поймал. На искусственного мотыля. На Лаки Джон. Блин, он так сопротивлялся. Я думал, честно говоря, там что-то плотва какая-нибудь или подлещик. Окуняра. И на искусственного. Вот вообще не ожидал. И самое интересное, что даже не дразнил, он сам клюнул. Все ничего, только что эти мелкие такие мотылики, очень трудно их нанизывать. На опарыша пока не хотят. Схватил на мотылика. Сейчас покажу вам гигантуса, которого я поймал. Смотрите. Ух. Смотрите, какая красота, а. Вот это моща. Блин, такой большой. Ух. Таких бы наловить, да? С десяточек. Вот было бы счастье. Жареха была бы классная. Что-то мелкое. Ну, наверное, ёрш. Не знаю, на искусственную будет ёрш клевать или нет? Как ваше предположение? О, будет на все. А этот на опарыша взял. Видели? На искусственного опарыша схватил. Так. До свидания. Все в палатке классно. Но, блин, нету, к сожалению, у нас отопления. А это большой минус. Все-таки. Сейчас на улице у нас тоже где-то, наверное, я думаю, градусов 8. Ничего себе. Знаете, не успеваешь иногда. Пошла рыба, подошла. Тут на эхолоте просто все взорвалось. О, ерши просто царские. Вы посмотрите. Вот это ершам, всем ершам ерш. Блин, мини-судак. Острючий, колючий. На
опарыша, да? Надо еще кофейца попить, что-то замерз уже немножко. Так, еще один ёрш. О, и тут поклевка, или я поймал, наверное, леску. О, смотрите, подлещичек пошел. А? Красавчик. Ну, этот бежит, пускай обратно, нам с ним делать нечего. Может, старших приведет. Так, такая поклевка была сначала на искусственную, потом на настоящую. Так, есть. Опять друг ёрш. Ну, это у нас уже еще один подлещичек или густерочка маленькая. Надел перчатки, что, друзья, этот ветер, ну, слишком холодно делает. На опарыша взял. Блин. Непонятно, на что тут клюет. Так, что ты скажешь, а? Не попалась. Но попытка была. Так. И, оп, не попалась. Так. Немножко рукам холодно становится. На улице, видать, морозец пошел. Ну, дай ты мне прикормки сделать. Поехали. Так. Чуть-чуть осталось. Давайте доделаем еще. Как раз этот пакет уже старый. Его можно полностью израсходовать. Ну, вообще ураган на улице. Можно выйти. Покажу вам, что там творится. Сейчас мы ее... Сейчас мы закормим. Тык. Опа. Все пока. Все, ничего, друзья. Руки мерзнут. Надо перчаточки одеть какие-нибудь теплые. Так. Ух. Ну и сейчас на коромысло поставим. Зарядим тоже его туда в конец. Последним будет. Лучковязик я уже показывал вам. Еще подзаказал чуть-чуть. Резиночки. Эту резиночку мы одеваем на носик. Хопа. Раздвигаем. Захватываем немножечко мотылика. И теперь это все мы насаживаем на крючок. Так. Ну вот, одну насадили. Сейчас на вторую также сделаем, да и все. Ну вот так. Сделали. Я думаю, этого достаточно будет. И такой вот сигнализатор поставим. Друзья, если кто не видел, у меня на канале есть, недавно я сделал полный обзор, как сделать самому такой сигнализатор. Все ссылочки там все есть. Вот. Есть. Что там у нас на искусственную насадочку попалось? Так. Иди сюда. О, подлещичек. Опять. Ой, и на эту-то клюет-то как. Ух ты. Что-то ушло. Так, погоди. Разом. Ну, я говорю, там с ума сходит пустый холод. Так, сейчас тебя отпущу. Погоди. Так. Иди. Сейчас мы добавим тебе еще одного. Не вопрос. О. Холодно. Сегодня очень холодно, к сожалению. Ужасно. Какой-то уже
вторая рыбалка у нас подряд. Погода просто ужаснейшая, да? Ну чё, вот такая вот погодка. Начался у нас... начался снег. Ветрище. Ну ладно, ныряем в свой дом. Опа. Тут заходим сразу. Сразу такая другая обстановочка. Тепло. Ух. Ну как тепло? Относительно. Теплее, чем на улице, но все равно, конечно, холодно. Что-то тут... Опа, что-то хорошее. Что-то за губу кого-то хорошую там дернул, и все. Сейчас надо самым первым делом купить или... Ну, купить навряд ли, но придется, наверное, делать, мастерить теплообменник, потому что хотелось бы все-таки в тепле ловить. Холодно, холодно, рукам холодно. Уже у нас на улице, когда такая погодка, хочется в тепле посидеть в палатке. Ну, конечно, плюс, что нету ветра у нас тут, тишина, но все равно у нас довольно ощутимо холодно. Что-то подцепилось, друзья. Да вы смотрите, давно у меня такого не было. Дуплетом. Вот это, да? На зимней рыбалке-то, да дуплетом. Так, у нас тут подлещичек и подлещичек. Два подлещика. И оба на искусственную приманку схватили, о? Значит, подошли они стайкой сюда. Сейчас попробуем выдразнем. О! Так. Ну-ка, еще разочек. И холод молчит. Значит, о! Что-то взяли. Так. Это, наверное, ереха. Не, смотрите. Подлещик. Короче, густера или подлещики, кто тут они подошли. Опа, нету. И тут клевало, и тут клевало. Сейчас посмотрим, кто первее. Так. На какую быстрее клюнет ёрш. Хотелось бы окуней побольше, да? У нас один окунь клюнул за весь день. Либо ерши, либо подлещики. Странно. Где у нас вся хищная рыба? Сейчас бы, конечно, побегать с удовольствием на секушку, да, поискать окушка. Но, блин, в такой дубак и в такой ветрище даже, честно говоря, не хочется из палатки выходить. Так, и есть. Так, это у нас на искусственного. Ну, конечно, кто же еще? Кто, если не ерш? Короче, ершу пофиг на что клевать. И на искусственного хорошо берет, и на натурального. На все хорошо хватает. Так, так, так. Есть. Так, опять ерш, наверное. Мы с вами можем тут рекорды по ершей. Да, ерш, кто же еще? Тут их, не знаю, сколько тут их. Целыми стадами, походу, они тут обитают. Теперь проверим от Lucky John. А то мы на Беркли ловили. Так, от Lucky John вот так вот он запечатан. Так. Да, такой запах очень похож. Ну, наверное, такой же, как и на силиконовых приманках. Да, а тут он совсем другой уже. Этот как бы чуть-чуть он потолще. И очень крепкая резина. Хочу я вам сказать. Силикон, вернее. Удобно. Рвать можно как хотим. Хотим коротеньких, хотим длинных. Наверное, длинных получше. Да что ж ты скажешь-то, а? Ёрш-то докопался. Хотя он там сожрать-то ничего не сожрет.
Ну, сел теперь уже. Так, о, царство ершей. Нарвались мы с вами на стаю. Не что окунев. Вот это огромный ерш. Посмотрите, какой богатырь. Офигеть. Вот таких бы окуней. Да. Видите, то он на мотыля, теперь на опарыша схватил. Так. Сейчас. Оп, оп. Ну-ка, а он тонет. Приманка тонет. Так. Значит, наши эти самые тонут. Так, еще на искусственного. Ух, что-то там такое большое ершовое идет. Либо подлещик может. Так, иди сюда. Да, хороший ерш. Смотрите, какие богатыри, а. Где вы еще таких увидите? Морских, финских. Ну, как маленькие судаки. Смотрите, на опарыша он намного лучше берет. Как на Lucky John будет брать. На Lucky Джонсовского мотыля. Сейчас мы все протестим. Ух ты, какие поклевки мощные. Не знаю, видели вы, нет, ну прям вообще. Этот ёрш с ума сошел. Ну, понравилось ему. А опарыши он распробовал, скажем так. По идее, когда чистая вода, все. Вау! Нифига себе, аж палатку приподнимает. Вот это у нас сегодня ветерочек. Обалдеть. Просто настоящий шторм. Так. О, теперь нет. Теперь не прозевали нашего ерша. Иди-ка сюда, дорогой. Не надо там залумкиться. О! А это у нас подлещичек. На прикормочку-то сбежались. А? Какой? Ну, беги туда. Таких малышей мы-то брать не будем. Мы за кушкам пришли. Кушка, пожалуйста, с удовольствием. Так, что-то тут клевала. Ага, ершовая. Ну чё, друзья, у нас тут на улице просто вообще ураган поднялся. Палатку приподнимает, это ужас. Короче, надо заканчивать. Клев вообще перестал, даже ерши не берут. Вообще ничего, тишина полная. Порывы иногда такие, что аж думаешь, все, сейчас точно сорвет колпак. К сожалению, один такой хороший попался. О, какой красавец, правильно? Таких бы наловить. Что-то у нас в этом году, друзья, все получается экспериментально. Ловить мы пока еще ничего толком не начали. Так что надо как-то это исправлять все. Ну, всего хочется. Долго ждал этого так. Так теперь пока и то хочется, и то хочется. На щуку мы еще с вами не ездили. Так. Сегодня, наверное, около 10 градусов. У меня такое предчувствие. Хотя и обещали сегодня, типа, будет потепление после обеда. Нифига, никакого потепления. Но вот снег обещали, метель, что поднимется сильная. Ну, смотрите, палатку собирают. Тут такое потепление было. Видите, что даже не подтаяло немножко. Даже лед образовался. То есть все-таки тепло было у нас в палатке. Ух, выходим, начинаем ее собирать. Ну что, друзья, вот и обещанный снегопад. Пошла жара. Все, друзья, палатку мы собрали. Опа. О, остались у нас куча ершей тут в лунке. Пускай. Ну что, вот такая вот у нас сегодня
Рыбалочка была. Я доволен, мне понравилось. Хоть вспомнил, что такое рыбалочка в палаточке. К сожалению, вынужден идти сегодня пораньше. Мне надо везти дочку на тренировку. Так что вот, все. Поехали. Друзья, на такой рыбалочке мы еще бы бывали. Теперь с палаточкой. Я думаю, еще надо исходить с палаточкой. А там уже пора и на щучку идти. Так что, друзья, всем, кому это видео было интересным, подписывайтесь на канал, ставим пальцы вверх. Всем отличного настроения, море позитива. До новых встреч на водоеме. Пока-пока. Raskas ajoneuvo, toinen ajorata on suljettu liikenteeltä ja haitta on ajettaessa Helsinkiin päin. Siis tie 1 Helsingin ja Turun välillä. Tuo tarkempi